А насморк у детей отличается чем-то от насморка у взрослых? Отличается. Что такое насморк? Еще раз, попадают бактерии и реагирует организм. Не только и вирусы. У ребенка еще не сформирована иммунная система. Есть то, с чем мы рождаемся, и есть то, что формируется в течение жизни, как реакция, как бы организм уже встретился с проблемой, с ней как-то сражался и запомнил, как это делается. У ребенка еще этого нет, поэтому он более часто простуживается, более часто заболевает, более часто подвержен осложнениям. Кроме того, проблема в том, что эта инфекция или вирус может переходить из носа в носоглотку, то есть поражать и горло, поражать и уши. Поэтому у детей очень часто отиты. И нужно помнить, что если болит одно ушко, то инфекция может перейти во второе. Вылечили здесь, она переходит в нос, а потом переходит в горло, а потом опять ушко, и так замкнутый круг. И когда только антибиотик, он дает, мы уже говорили не один раз, что это очень много последствий, осложнений, поражается кишечник, бактериальная флора. А эфирные масла не имеют таких побочных действий, и они очень хорошо обеззараживают всю носоглотку. Ну вот я говорила, что самый лучший способ – это ингаляция, но можно для детей сделать еще и закапывание. Это берется оливковое масло на столовую ложку, буквально 3-5 капель, например, масло герани. В этом случае масло, оно как смазывает слизистую носа, попадает на горло и сразу лечит и то, и другое. Масло герани, просто закапывается масло герани, да? А где его, кстати, купить? Оливковое масло, и в него добавляется 3-5 капель эфирного масла герани. То есть самим можно приготовить такое? Приготовить, да, но покупается масло это в аптеке, это может быть какой-то health food store. Это называется Essential Oil Geranium. Я только хочу предупредить наших телезрителей, чтобы с эфирными маслами они обращались очень осторожно. Эти масла отличаются от обычных масел, которые продаются в русских аптеках. Они действуют как напалм, и если вы неаккуратно будете обращаться с эфирными маслами, можно вызвать ожог слизистой. Поэтому наружное применение, оно не вызывает никаких опасений, а вот что касается внутреннего приема, то в чистом виде эфирные масла применять ни в коем случае не рекомендуется. Сделать нужно так, как рекомендовала Татьяна. Обязательно должна быть какая-то субстанция, в которую добавляется это масло. Это может быть оливковое масло, это может быть ореховое масло. Этим же маслом, вот оливковое, в которое добавлена герань, или сосна, или эвкалипт, можно просто смазать слизистую нос. Вот этими палочками, которыми прочищают нос даже маленькому ребенку, и он будет просто здесь вдыхать. Здесь уже будет мягкое оливковое масло, все это смягчает и вдыхать. Даже не нужно закапывать, а только смазать. Эфирные масла можно использовать в целях профилактики. Не будете же вы использовать в целях профилактики антибиотик. Эфирные масла создают приятный аромат. Во-первых, это приятно, так сказать, для всех обитателей квартиры, если мы это делаем. Во-вторых, они не вызывают никакого привыкания. В-третьих, они не имеют токсического действия. В-четвертых, они имеют очень высокую проникающую способность. То есть, если использовать тампончик, как говорит Татьяна, чтобы смазать нос, то масло может проникать, аромат, то есть эфирные масла, они проникают дальше в гортаноглотку, в трахею и в бронхи. А если использовать аромалампу, то такая терапия может продолжаться почти целую ночь и совершенно никак не напрягает ни больного, ни тех, кто пытается его избавить от этой проблемы. Так, и второй симптом простуды – это кашель. Кашель, совершенно верно. Кашель, который мучает сейчас очень многих. Да, но опять-таки кашель тоже имеет разную природу. Мы говорим с вами только о простудном кашле. Я просто хочу напомнить уважаемым телезрителям о том, что кашель, в общем-то, это защитная реакция организма, с помощью которой он пытается очистить бронхиальное дерево от скопившейся в нем слизи. Но мы должны, так сказать, различать два кашля. Кашель сухой, или, скажем так, непродуктивный, надрывный кашель, после которого начинают болеть мышцы живота, грудной клетки, спазмы в горле, чуть ли не астматический приступ, и кашель мокрый, который способствует отхождению мокроты. В одном случае, то есть в первом случае, конечно, нужно использовать какие-то средства, которые подавляют кашлевой рефлекс. В другом случае нужно использовать препараты, можно использовать препараты, обычно медики используют препараты, которые получили название муколитики. И цель этих препаратов в зависимости от густоты мокроты
в той или иной степени ее разжижить. Ну, таких препаратов масса. Есть и другие способы лечения кашля, да, Татьяна? Да, конечно. Опять же, более естественные. То есть, если лекарства просто подавляют кашлевый рефлекс, может быть, это иногда необходимо, потому что иногда это очень мучительно, болезненно. Но есть и другие способы. Это гомеопатия. Гомеопатия, которая только помогает организму справляться, и организм это делает сам. Это несложные процедуры, несложные лекарства, это может быть капельки или таблетки гомеопатические. Не путайте с фитотерапией, с лечением травами. Это может быть сделано из минералов, то есть различные. Подбираются для каждого человека индивидуально, зависимо от того, какой кашель, какого он характера. Он усиливается в помещении или на улице, или когда человек лежит, или сидит, или кушает и так далее. И кроме этого есть грудные обертывания. Тепловое такое прогревание грудной клетки, которое очень хорошо очищает, помогает организму очистить бронхи и легкие. Но это уже, опять же, в индивидуальном порядке нужно объяснить, как выполняется эта процедура. Вы знаете, извините, я прерву вас, мне, например, очень помогало, я не знаю, сейчас это продается или нет, ну, вот такая длинная, как кишка такая, внутри трава. И кладешь ее в микроволновку, она нагревается там, кладешь потом на грудь, и удивительное просто действие. Какие-то травы, ароматические травы. Там. Ну, в общем-то, это сочетание ингаляции с аппликацией, скажем так, да? Вот. Значит, что касается грудных обертываний, то они исключительно эффективны. Но, вы знаете, чем обертываться? Чем обертываться? Используется полотенце, смоченное в воде. Там определенная температура воды, определенная технология. Вы знаете, мы не будем рассказывать об этой технологии по телевизору. Почему? Потому что тут, во-первых, она применяется исключительно в индивидуальном порядке и зависит от того, какие проблемы есть у человека, скажем, кроме кашля, потому что тут нужно учитывать целый ряд факторов, то есть общее состояние организма. Если вам это будет интересно, уважаемые зрители, вы можете обратиться в наш центр Health by Nature, помоги себе сам. Телефон нашего центра 416-225-2477. Будем рады вас видеть. А как использовать эфирные масла, какие делать процедуры при простуде или гриппе, это есть на нашем сайте. На первой же странице, с правой стороны, грипп или простуда. Напоминаем наш сайт healthbynature.net. healthbynature.net. На первой странице сайта вы найдете информацию, как противостоять простуде и как противостоять гриппу. То есть мы сейчас с вами переходим к гриппу. Да? К гриппу и такой же животрепещущей теме, как вакцинация. Потому что мы слышим и в новостях, стоят очереди, чтобы сделать прививку себе, там всякие новости, хватает вакцины, не хватает вакцины, ну и так далее. Это одна из сейчас, наверное, из тем первостраничных, как говорят, тем. Итак, вакцинация. Вакцины состоят из небольшого количества ослабленного или убитого возбудителя, который сам не может вызвать заболевание у здорового человека, но запускает работу иммунной системы. В организме начинается выработка антител к данному вирусу. Затем, в период эпидемии, иммунная система способна распознать вирус и бороться с ним с помощью уже имеющихся после вакцинации антител. Однако некоторые вакцины эффективны непродолжительное время. Особенностью всех вакцин против гриппа является то, что они не обеспечивают длительной иммунной защиты. Антитела, образующиеся как после вакцинации, так и после инфекции, носят временный характер и постепенно исчезают. Иммунитет, развивающийся вследствие вакцинации против гриппа, сохраняется 6-12 месяцев. Только небольшое количество специфических антител остается в крови, но их, как правило, бывает недостаточно для обеспечения иммунной защиты. Помимо того, антитела, образующиеся после вакцинации против гриппа, специфичны. Например, человек, вакцинированный против вируса типа А, не приобретает иммунитета против инфекции, вызываемой вирусом типа Б. Вирус гриппа изменчив и подвержен мутациям, поэтому каждый год проявляется его новый вид. Следовательно, необходимо каждый год прививаться заново.
Вакцины могут обладать некоторыми побочными действиями. Их можно разделить на общие и местные. К числу общих можно отнести аллергические реакции на компоненты вакцины, появление симптомов заболевания в легкой форме в виде недомогания, головной боли, слегка повышенной температуры. Местные реакции можно обнаружить в месте инъекции в виде покраснения, отека и болезненности. Подобные симптомы проходят через 1-2 дня. К сожалению, любая вакцина может ослаблять общий иммунитет человека ради повышения специфического